Ребята, всем привет! Вот третий день. Дождь льет. На рыбалку не ходили. Никуда не ходили. На бруснику не смотри. Ничего, куда в такой дождь пойдешь? И так все мокрые. Палатка уже мокрая. Сижу, чаек кипячу. Василий спит. Время 7 часов утра. От медведя, говорит, меня охранял всю ночь. Медведь, говорит, подходил к лагерю. Хорошо у нас был березовый костер. Березовые чурки хорошо горят, долго. Вот так вот, ребята, вон. У меня там костерок, чайник поставил. Я буду чаек пить. Часа через 2 Василия разбужу. Говорит, если бы не спал, медведь бы мог бы нас задрать. Нет, метров на 15 подошел к лагерю. Ну, такие дела.